Я к тебе догораю. Обрывом щек оседает на сердце густая взвесь, взор орла темноты, слепая спесь. Этот путь предрешен, предрешен мне весь. Ты берег не меня, но меня сберег. Тут претензия, страхи, тупой упрек. Я запуталась цепью чужих тревог. Каждый где-то застрял, каждый так далек. Я не там, ты не тут, мы почти не здесь. Я готова бежать, уезжать, догонять дни и ночи, не спать, чтоб слагать стихи твоих букв и знаков, лелеять архив, представлять себе родинки, смех, духи, полувзгляды, улыбки. Опять и опять не боялась спросить, но боюсь узнать, как не жить, не любить, не хотеть, не стать. Если твой это грех, то мои грехи. Ты лишь выдумка, вымысел, фикция, миф, с тебя пот течет, когда скрышь дожди. Если надо, могу, я могу уйти, потому что твои разошлись пути. Надо мною смеется и сам Сизиф, ты гора, мой камень, нелепый срыв. И ты не был моим, каждый стих затих. Я сгорела, но мы.